Ну, в общем, избавился я от скрипа полностью вот таким образом. Где не удавалось шурупами прокрутить, не везде, потому что лаги настелили хер его поймешь как, и по диагонали, и так. В общем, я пришел, сделал, засверлил. Ну, конечно, пришлось несколько потратить баллонов пены, но прям туда, бам-бам-бам, и как начал вылазить. Сейчас полностью, все, никакого скрипа, все прекрасно, хоть прыгай, хоть что делай. Все прекрасно. В общем, вот таким. Ну, ни один баллон ушел. Потому что хер его знает, как ложили тут. Лаги эти, блядь, искал. Доча, чего ты? А? Чего ты? Тоже комментировать хочешь, да? Да, продиктуй, да. Ух, они такие. Как они наложили лаги, да? Засранцы такие, да. Будь здорова.